Вероятность того, что кашель пройдет самостоятельно, достаточно большая. Но вопрос, как долго это будет продолжаться. Предугадать и предвидеть, как у каждого конкретного пациента будет протекать патологический процесс и связанный с ним кашель, крайне сложно, практически невозможно. Здесь важно помочь организму направить кашель в нужное русло в плане выполнения им своей защитной функции. Поэтому в арсенале врача должны быть эффективные и безопасные препараты, предотвращающие прогрессирование и патологическую трансформацию кашля за счет влияния на воспаление, продукцию и эвакуацию мокроты.